колыхались комары. Дуб до дуба похилился, комар дуба звалился. Об дубовую кору побил комар голову. Об дубовые корени он побил свои колени. А як дали мухам знать, прилетели ратовать. Комарошку, родный братья, где нас тебе поховать? Не ховайся при долине, бо вырились мяне синие. Поховайся в темном лесе, при зелененьким орехе. Будут орешки щипать, комарошка вспоминать. А как она пяется? Какая там мелодия? Ну, любую ноту к этой. Ну, напяи трошки мелодию. Ну, хоть трошки. Трошки. Нет, тоже засилу. Чуть-чуть напяи, комарик. Один куплет. В лесу комары колыхались, комары. Дуб до дуба похилился, комар дуба звалился. Дубовую кору побил комар голову. А колыханки, може, вы какие ведаете? Лишь не чую трохилик. Колыханку. Колыханку ниякую не умею давную. Колыханку давную не якую. Дети колыхали, давно шпияли. Да мне пияли, а люди. Ну ты курочки поснули, а для ты не спишь, не спишь, не гуляешь, усим докучаешь. Ну, это а это кашу помнишь. Ой, Петя Петушок, что это? Золотый грибушок как-то пелишь, и что? Люли, люли, не кладися на краю, приди шеренький каток и укусить за бочок. А какая мелодия там? Это просто пияли сама любую мелодию. Матки придумали, ну, як матки придумали, как пиять. Ну, а, например, на якую? Придумайте сами, якую мелодию. Мы не умеем. Ну, мне их же рассказывали, вот это как мы знали, так бы ж это, подумали бы и... Как ранение, чтобы записать, мы написали. Мы знали, я помню, тата некие, нам это самое, маленькая гванда была, так спать ложил я ей так, полез каток, куда-то на каток. У червоную бору, ага, ну, стаится катать, нет ничего дать. Ага, полез каток. Под мосток, злови рыбку за хвосток, и там, ну, кому там, да, вообще пехоты принесли. Все деточки пас, ну, не что-то типа такого, я помню, пьяли. Нам ее Даша, я пьяла уже в 17 годов, и она придет другой раз ко мне, бабушка, на эту песенку. Песня на польском языке, что вы поете, а лишь похоронят.